Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Добро пожаловать на урок русского языка. Сегодня мы продолжаем изучать раздел «Моя Родина, Казахстан». Тема «Что такое Родина?». Сегодня на уроке ты будешь понимать ключевые идеи небольших текстов и лексическое значение слов, используемых в текстах и речи. Задание первое. Послушайте рассказ Виктора Драгунского «О чем рассказал папа». Дети еще спали, когда папа вернулся из командировки. Он был в далекой Америке. Папа сказал: «Как же я соскучился! По маме, Егору, бабушке и мне?» – спросила Даша. «Да, но еще я скучал по нашему дому, улице, городу». «Тебе не понравилась Америка?» – удивились дети. Америка – красивая страна. Но где бы человек ни находился, и как бы ему не было хорошо, он скучает по родным местам. Почему? Потому что человек очень любит место, дом, где он родился, где прошло его детство, где живут его близкие и друзья. Итак, ребята, ответьте на вопросы. Из какой страны вернулся папа? Верно, папа вернулся из Америки. Какие чувства он испытывал вдали от родины? Каким словом можно назвать место, по которому скучал папа? Правильно, вдали от родины папа скучал по родным местам, по дому, по улице, по городу. Задание второе. Определи, какие слова из левой колонки лексически сочетаются со словами из правой колонки. Запиши несколько словосочетаний по модели. Ребята, давайте вспомним правило, что такое словосочетание. Словосочетание – это два или несколько слов, связанных между собой по смыслу или грамматически. Одно слово в словосочетании главное, а другое зависимое. От главного слова к зависимому задается вопрос. Например, родная земля. Главное слово «что?» – земля. От главного слова задаем вопрос. Земля какая? Родная. Это зависимое слово. А какие вы составили словосочетания? Любимая родина. Родина какая? Любимая. Родная страна. Страна какая? Родная. Края какие? Необъятные. Молодое поколение. Поколение какое? Молодое. Древний род. Род какой? Древний. Уважаемые предки. Предки какие? Уважаемые. Молодцы, ребята. Задание третье. Порассуждай. Выбери верное утверждение. Родина – это страна, где ты родился и живешь. Родина – это родная природа, степи, горы, леса, моря, реки. Родина – это твой край, село, город, дом, школа. Родина – это земля, на которой жили и трудились твои предки. Запишите в тетрадь утверждение, которое тебе понравилось. Найди во втором и третьем предложениях существительное. Верно. Существительное что? Степи, горы, леса, моря, край, село, город, дом, школа. Молодцы, ребята. Четвертое творческое задание.
Составь синквейн на тему «Родина». Используй не только слова-помощники. Напоминаем, что у синквейна первая строка – это тема существительная. Вторая строка – это описание темы, два прилагательных. Третья строка – это три глагола. Четвертая строка – мнение автора о теме. Пятая строка – суть темы. Нам даны слова-помощники: родина, любимая, лучшая, оберегает, дает силы, помогает, где родился, там и пригодился, я люблю Казахстан. Теперь, ребята, составляем синквейн, используя эти слова-помощники. Правильно, первая строка существительное что? Родина. Вторая строка два прилагательных. Какая? Любимая, лучшая. Третья строка три глагола. Оберегает, дает силы, помогает. Четвертая строка мнение автора о теме. Я люблю Казахстан. И пятая строка суть темы. Где родился, там и пригодился. Молодцы, ребята! Вы отлично справились с заданиями. Итак, итог урока. Вы научились понимать ключевые идеи небольших текстов и лексическое значение слов, используемых в текстах и речи. Спасибо вам за урок. До свидания.